Вот есть у меня инвертор, есть мотор к нему подключенный. Вот. И когда-то он был подключен на конденсаторах, и стучал у меня такой звук тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Вот. Сейчас-то шумит у меня вентилятор в инверторе. Вот. Сейчас я телевизор выключу и нажму на кнопку старт, чтобы вы услышали. Почему-то он шумит мотор, стучит мотор, только когда разгонится до определенных оборотов. Вот смотрите. Так, записываю звук. Так будет виднее. Вот слышите, пошел стук. Вот так он вообще отчетливо слышен. При уменьшении оборотов стук уменьшается. Что это может быть, подскажите, люди добрые?